Привет, мои дорогие друзья! Смотрите, это видео в рамках нашей серии про развивающуюся, вырвавшуюся вперед в своем развитии Литву, государство Литву. Я не имею в виду страну Литву, и я опять-таки, как тогда и говорил, перед каждым видео я буду говорить, что все, что сказано, имеет отношение напрямую к властям Литвы. Но не к жителям Литвы, к обычным литовцам, которые ничего плохого мне никогда не делали, видел только нормальные отношения. Уж не знаю, с чем это связано. Опять-таки говорю, может быть, когда получают власть, сразу же преобразуются. Смотрите, друзья, существует такое надменное отношение. То есть я вам уже показывал, как выглядит лагерь для беженцев под эгидой ООН в Пабраде. Унитазы в говне, вся эта история. От видео к видео вы продолжаете ее обсуждать. Я смотрю, что потрясены глубоко. Видео, которое присылают жители Литвы, причем жители Вильнюса, столицы. Так вот, существует такое надменное отношение у властей и у околовластной вот этой вот тусовки, у чертей, которые там кормятся из мисок, которые выставляют за дверь там, к правители Литовской республики, да. Имею в виду там всяких псевдожурналистов, там пропагандисты всякие такие, они такие напыщенные там все. И вот есть а-ля политики, и эти политики любят рассказывать, что вы скоро достигнете такого уровня, как мы. Если вы будете сильно стараться, то у вас получится, как у нас. И вот это вот все, они продолжают это рассказывать. Я там был в 2012 году. Я показывал видео, да, в частности, рассказывал свои ощущения 2012 года. И мне начали писать. Так, а может, все изменилось? Может, реально все изменилось. Я-то знаю, в какую сторону оно изменилось. Но люди начали даже ссылаться на то, что Google карты врут. Потому что Google карта, вот тут написано, 19 год, а в 22-м уже все иначе. И поэтому без лишних слов, со своей озвучкой я вам буду показывать кое-что. Вот смотрите, такое задроченство вы, конечно же, можете встретить. И я не буду говорить в любом городе Европы, потому что это будет ложью, конечно. В любом городе Европы вот такое вот вы вряд ли встретите. Но где-то на задворках, где-то, если сильно поискать, то вот такое тоже. То там, где, в принципе, близко к Европе, но не очень Европа, может быть, можно такое встретить. Да? Вот такого уровня асфальт с дырками. Но асфальт это вообще тема другой беседы. Вот наш герой садится на своего велоконя, проезжает 40 секунд, буквально 40 секунд. Чем же вас занять в эти 40 секунд? Давайте я даже не успею ничего сказать в эти 40 секунд, и он оказывается на проспекте Гедеминаса. А проспект Гедеминаса это центральный проспект, это главная улица Вильнюса. Вас интересует, конечно, где все люди, но они все, мужчины погибли в вендеттах, скажем так. А вот после этого я вам хочу показать, про вендетты, конечно, я пошутил, конечно, это из «Крестного отца», если вдруг кто не знает, классическое произведение. Смотрите, действительно возникает вопрос, где все люди? Люди все там, где надо. Теперь мы отправляемся в Европу. Видео называется «Задворки Европы». Может, вы могли подумать, что я имею в виду саму Литовскую республику, но, конечно же, это не так. Мы видим торговый центр, офисно-торговый центр Европа. И там вот натыкали 3-4, называют их небоскребами, но не небоскребы, они не сильно томатные, но такие стекляшки. И выглядит это типа красиво. И вот когда приезжают туда разного уровня там пропагандоны, которые хотят снять что-то такое, чтобы показать, как далеко ушла Литва от всех серых, да, они снимают я знаю, что они снимают, вот этот пятачок, тут 5 метров, вот тут 10 метров, тут мамочку счастливую идет с коляской. Некоторые даже не заморачиваются, а просто останавливаются на интервью с какими-то типами в закрытом помещении, чтобы особо-то много и не показывать. А мы покажем, вот смотрите. Итак, вот Европа. Тут вот находится их горсовет Вильнюса. А напомню, Вильнюс это столица европейского государства. И вот смотрите, видите, вон там стекляшки. Ого, красивенько. Смотрите, офисный центр, вот тут флаг Украины даже висел, поддержка Украины. Там какая-то типа горсовета, здесь тоже какие-то справки получают, не помню. А вот теперь давайте заглянем за это все. Вот это мой любимый дом, потому что в нем живут нарисованные коты. Я его помню вот с 12-го, потому что на его заколоченных окнах нарисованы белые коты. Но проедем дальше.
Проедем дальше. Ой, стекло. Смотрите-ка, Европа. Настоящая Европа. Тут мы замечаем что-то странное. Что это был? Что это был за дом? Дом-музей, скорее всего, какого-то, может быть, древнее поселение. Ну, демонстрация древнего поселения. Тут еще один музей, скорее всего. Но это не музей. Мы начинаем понимать, что это не музей. Это что-то иное. И, скорее всего, там живут люди. Далее мы попадаем в местность, где асфальта, собственно, нет. И это Вильнюс. Мне говорили: Толик, съезди за 40 километров от Вильнюса, вот реально там, где вот, там вот Паброди и все это. И там ты увидишь, в любую сторону, в принципе, отъедь, и там ты увидишь, что такое жизнь. А я говорил: а зачем? Давайте посмотрим в Вильнюсе. Прямо в Вильнюсе. Более того, прямо там, где стоит вот это вот, эти пафосные стекляшки, которые к месту и не к месту, тулят во все видосы, которые демонстрируют якобы жизнь в Вильнюсе обычных людей. Да? Так, странное место. Странное место. И закрадывается такое вот подозрение. А уж не богатеи ли здесь поселились? Ну, знаете, эко-поселение. Ну, есть люди, которым нравится. Внутрь даже заглядывать, наверное, не стоит. Есть такие эко-поселения, жители которых предпочитают, допустим, там, срать на улице, к примеру, причем подтираться листочками. Ну, я не говорю, что здесь такое происходит. Может быть, даже здесь туалеты в этих домах. И опять-таки, вот как вы считаете, эти люди разделяют пафосные всевозможные высказывания своих правителей? Тут интересно вообще, вот я смотрю вообще на страны Балтии, какой заборчик, на страны Балтии на заявление вот такого рода, как выезд в Европу — это привилегия. Вот это привилегия. То есть вот это увидеть, по всей видимости, привилегия. Это в холодильник лежит, ну, может пригодиться, знаете, как говорит, не пригодился через 5 лет. И здесь смотрите, слушайте внимательно, что она скажет. Слушайте. Проедете? А может быть, в этом и есть разгадка? О, проедете? Спросила она на чистом русском языке. Может быть, здесь живут русские. И это они довели свои дома вот до такого скотского состояния. Прямо на задворках Европы. Заглядываешь за фасад, а там просто. Мы продолжаем наше путешествие. Есть велодорожки, должен заметить. Но они как не отделены от дороги, но, в общем, нарисованный велосипед, можно ездить. Мы видим, что вот такие дома, собственно, везде здесь, в этой местности. Деревянные, такие добротные, знаете, добротные европейские дома. Потому что привилегия увидеть эти дома, в частности. И мы не выбираем, как вы видите, там какое-то особое место. Наслаждайтесь. Просто когда вам рассказывают некоторые вещи, вам, возможно, рассказывают не все. И вот этого вам, возможно, не покажут, дабы не портить впечатление о настоящей Европе. Дома развалюхи, дома разваливаются, дома... Вот, смотрите, обратите внимание на стены, да, это в порядке вещей, под балконами там лучше не ходить, если еще не надоело жить. В принципе, вот такие вот дома везде, и помимо этих домов, отсутствие асфальта, ну, как это каменистая насыпь, и этих бурьянов, ничего там такого особенного нет. То есть один дом не отличается особо от другого. Где попало стоят машины, избушки такие, избушки на курьих ножках. Вполне возможно, этому тоже есть какое-то объяснение. Мне просто не понравилось, когда мне начали говорить: это изменилось, поэтому тут Google врет. Вот здесь справа сейчас тоже будет домик. А ну, вот такое. Ой-ой-ой, вот так вот. Вот хорошо. Вот хорошо. И прохладно, можно сказать, летом, знаете. Ну, зимой, правда, наверное, немножечко задувает. Здесь не задувает, потому что здесь уже все заколочено. И дальше мы видим развлечения миллионеров. Можно сказать, развлечения миллионеров. Я такого не видел, скажу честно, давненько. Еще когда в Киеве был. Вот. Миллионеры, когда им уже нехрен делать дома,
они выходят и начинают продавать. Вон там пропуканные трусы, к примеру, вот там вот тоже какие-то нужные вещи, старые кеды. Если у вас закрадется мысль какая-то, что они продают это для того, чтобы заработать пару евро, так гоните от себя эту мысль. Это просто развлекуха, вот такая европейская развлекуха. Вам попытаются втулить дичь о том, что блошиные рынки есть везде в Европе. Ну, конечно же, есть. Мы бывали на таких блошиных рынках, там продаются медные статуэтки очень интересные, там можно найти вещи 19 века и так далее. Здесь вы можете найти старые видеокассеты, не знаю, правда, куда их вставлять, хотя здесь же можно приобрести, наверное, и старый видеомагнитофон, вот, и тупо выносят просто из дома все, что можно вынести, все и выносят. И раскладывают это на асфальте, вещи, видите, пользуются спросом, ходят что-то, люди спрашивают. Но опять-таки не подумайте, что это так, от бедности или еще от чего-то. В бедности там быть не может, потому что вы слышали, что там зарплаты и пенсии настоящая Европа. Ну и когда вы скупились чем-то важным таким накупились, то вы закупились, в общем, плохо давно не говорить русский, поэтому сбиваться, то можете после этого купить себе цветочки и закусить. Собственно, вот здесь вот дамочки продают всевозможную снедь. Тоже, так знаете, по-домашнему, так, это прямо с эко-поселения, скорее всего, выносят. Вы знаете, в чем фишка? Фишка в том, что мы ничего даже особо не искали. Я просто помню, что там стоял убитый дом. И мне просто стало интересно, говорю, а там вот есть такой центр Европа, а за ним. Но даже я не помнил, что там вот такое вот. И это в 22 году, в том самом году, когда местные политики оттуда, модничая, раздувая вот такие вот щеки, рассказывают, скоро вы до этого доберетесь. До вот этого доберутся или до чего? Конечно же, каждый сверчок должен знать свой шесток. Но некоторые, мне кажется, внушили себе, что они какие-то, их шесток где-то находится уже в другом месте. На самом деле, они бы лучше посмотрели себе под ноги, чем смотреть то туда, то на Тайвань. Посмотрели бы, что у них под носом. И постарались бы убрать это говно, вот прямо, которое лежит у них под ногами. Но, знаете, говно убирать можно руки заморать. А вот туда на Тайвань летать, это же совсем другое дело. Великие. Так себе, знаете, просто прогулочное видео для всех тех, которые рассказывали, там так много чего изменилось. Тогда я вижу. Это Вильнюс, столица. Пока! Жду ваших видео, рассказов про жизнь в европейском государстве, в литовском Тигре. Пока, друзья.